Вы знаете, что кошки потеют через подушечки лап и нос. Кошки регулируют температуру тела через пот и дыхание. При частом дыхании животное выталкивает горячий воздух, втягивая прохладный, который нагревается и также выталкивается, позволяя снизить температуру тела. При этом с языка и со всей поверхности пасти слюна испаряется и действует как пот. Из-за того, что у подушечек маленькая площадь поверхности, испарение пота с них не особо важно для кошек. Но в действительно жаркий день на полу можно заметить следы от влажных кошачьих лапок. Хотите знать больше интересных фактов? Подпишитесь на канал.